Всі пам'ятають, що должен бути баланс. Економіка. Як економіка працює, Так от і будуть можливості і не будуть їх. Повишають пенсія. До саміту східного партнерства у Вільнюсі залишилося менше двох тижнів. Там планується підписати угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. В разі здійснення цих планів ми почнемо жити у новій реальності. Керманич регіону такі перспективи оцінюю дуже виважено. Я, честно говоря, не знаю, какое будет принято решение, но оно будет принято именно в Вильнюсе, я уверен, именно в последний день непосредственно на саммите стран ЕС. С точки зрения, я это уже говорил, с точки зрения быть частью чего-то большого, всегда экономически все-таки более выгодно, чем быть в изоляции. То есть я это о чем говорит, что очень большой ЕС, большой таможенный союз и чем часть вы большего чего-то тем это выгоднее экономики и это и технологии и инвестиции да есть определенные возможно и риски вхождения ну я имею в виду возможно там потерю где-то некой там экономической самостоятельности там, в принятии решений но вот даже те кризисы стран Евросоюза, вы знаете, что там уже две страны там вышли из программы помощи, да? по-моему, Ирландия и Испания, да? говорит о том, что все-таки Евросоюз это действенная организация, которая в том числе может и спасти и от дефолта, и от, скажем, падения объемов производства, социальных выплат. Когда был тут Ян Тамбинский, да? он предложил о том, что надо провести круглый стол что нам дает, что не дает. Надо вот сказать, что даже я как губернатор да, недостаточно владею всеми плюсами и минусами от нашего вхождения или вхождения, к сожалению. Поэтому для того, чтобы однозначно сказать, хорошо это или плохо, и хочу я или не хочу, мне не хватает прямо даже, скажем, мне фактажа. И сказать опять же будет, как хорошо или нет, по опыту стран, по опыту общения с тем же президентом Чехии, да, он говорил о том, что 3-5 лет даже для той же Чехии не было роста, не было особых улучшений. А вот потом оно пошло. Как, учитывая, что они входили, скажем, в такую золотую эру Евросоюза, когда у них даже тропинки асфальтом в лесу уложили за счет денег Евросоюза и в Польше, и в той же Чехии. А мы сейчас стоим вот на пороге Евросоюза, даже не совсем Евросоюза, правильно? Это зона свободной торговли, ассоциация, рассчитывать на вот такую вот всеобъемлющую какую-то вот помощь, участие, финансирование, я думаю, не стоило я просто вот сравниваю, знаете, везде есть вот у любой медали две стороны. И для, да, и для, вот знаете, для Востока Украины, допустим, для для Львова это разные последствия больше туристов во Львове это хорошо да меньше или там не машиностроительная отрасль Донецкой области это минус десятки тысяч рабочих мест это плохо правильно? а как в целом для страны страны сравнили да и что получилось хорошо или плохо Голова Донецкой областной администрации также проанонсировал падеи «Тижня, что начался у нас завтра будет выездной фактически совет Федерации работодателей, встреча с представителями и крупного, и малого, и среднего бизнеса. Она будет проходить в Донецкой облгосадминистрации. Дмитрий Васильевич Фирташ, председатель работодателей Украины, будут участвовать наши руководство работодателей предприятия, руководители крупнейших и всяких предприятий Донецкой области. А вообще федерация федерація 8,5 тысяч предприятий, которые тисяч які 70 ВВП України дають. На нараді планується обговорити і проблеми, що виникають у підприємців через контролюючі органи. Ситуація дійсно є достатньо складна, в тому числі. С давлением на бизнес об этом говорит и президент, и премьер, поэтому и работает антирейдерский комитет. Он сейчас еще более активно стал работать. Где-то экономика снизила и объемы, и доходы. Можно даже вот сказать, одна только металлургия за счет цены и объемов в этом году против прошлого года за такой же период потеряла где-то порядка 7,5 миллиардов гривен в Донецкой области за счет снижения цен и объемов. Поэтому сегодня надо давление, естественно, правоохранителей снижать, а где-то вообще убирать несвойственные им функции. Поэтому, и поэтому же мы и беседуем тоже еженедельно с руководителями правоохранительных органов. В том числе и есть конкретные ситуации, когда мне приходится вмешиваться и говорить о том, что вы просто препятствуете работу того или иного предприятия. Ну, я это говорил э, и вашим вот коллегам. Я считаю, что здесь очень важна как раз и позиция журналистов, именно важно это озвучивать в пространстве. Правоохранители боятся огласки и боятся, когда их тоже документируют. Поверьте, это я как директор с 15-летним стажем точно знаю. Я всегда их документировал, а сейчас еще и появилась возможность, потому что когда я был директором, меньше, можно было, так сказать, меньше было возможности обратиться к журналистам. Ну, навіть більше бизнеса середнього бізнесу. Потому що как то вот частные предприниматели все таки зараз так знаходяться проверки їх под запретом, і там зараз менше все таки такого давлення, там то той же налоговий. Черговий звіт про головні події регіону дивиться у наступній програмі на порядку денному.